Здравствуйте, дорогие друзья! С вами доктор Болотова, и мы продолжаем серию рассказов о гомеопатических препаратах для терапии влажного кашля. Первый препарат, о котором мы поговорим, это пульсатила. Это самый часто назначаемый препарат для терапии влажного кашля. Чем же он характеризуется? Как вы его узнаете? Для этого препарата характерны зеленые, желтые, обильные выделения. То есть мокрота, которую отхаркивает пациент, будет именно такая. Ее будет много, она будет желто-зеленого цвета, она не будет липкой, она будет легко отхаркиваться, и особенно много ее будет по утрам. В течение дня ее будет значительно меньше, она может светлеть, белеть, а ночью такой пациент либо не кашляет, либо кашляет сухо. Вот такой симптомокомплекс очень интересный, и он достаточно часто встречается. Поэтому пульсатила является один из самых назначаемых препаратов для терапии влажного кашля, если нет других особенностей. Чтобы узнать больше, приходите учиться на начальный курс в школу гомеопатии Болотовой. Ждем вас, друзья, на следующих наших встречах, где я расскажу об остальных препаратах для терапии влажного кашля. И мы попробуем их отдифференцировать. Что у вас получится? Очень интересно. Пишите ваши пожелания для тем наших встреч. Пока!